Все-таки прийшлось мені розібрати фрезера, щоб дати відповіді на запитання моїх підписників. Запитував мене Олексій Губачов задав питання про механізм підйому фрезера та наклону. Він погано розуміє українською, тому я буду розмовляти російською, щоб було йому краще зрозуміти. Ну так, от, Олексій, <клух> насчет підйому. Все это сделано в швеллере. Вот это швеллер, основание швеллера, к которому приварена верхняя полка и к которой крепятся две шпильки. Вот они сняты с этого, с пневмопоршня, по-моему, диаметр двадцатка. Они приварены сверху и снизу. Потом э, здесь гайка и идет резьба. Потом Потом творопласта сделаны две таких направляющих, которые сделаны отверстия под шпильки и отверстия под резьбу. Между втулками стоит выточная такая шайба с резьбой, ну, правда срезанная посадка, чтобы потом вот этот швеллер, который с фрезером становился, он фиксировал эту гайку, чтобы она не проворачивалась. Вот. Потом дальше здесь нарезана резьба форопласти и здесь сделано отверстие в швеллере это для того чтобы фиксировать уже прикреплять вот этот швеллер сюда он обфатывает вот этот и здесь крепится вот к этому швеллеру уже приварена полка под 90 градусов на которой установлен сам фрезер вот. когда она устанавливается в по положении мы ее прикручиваем и когда происходит поворот она начинает Двигаться вверх-вниз. Вот. И получается подъем опускания ну, Думаю, тебе, все понятно по подъему. Давай перейдем к наклону. <coughs> вот этот швеллер крепится шарнирным соединением. Сейчас секунду подсвечу. Вот. Стоит такое шарнирное соединение. Это тоже из пневмопоршня. Вот. Он крепится сюда. И крепится тоже швеллер. Ну, это не швеллер, это уголка сваренных между собой. Ну, можно использовать швеллер так же сам. <coughs> который приварен к основанию станка под углом. Это для того, чтобы был больше наклон фрезера, чтобы не мешало. Вот. Так он стоит на этом соединении. Вот. И потом к этому швеллеру приварено два уха. Потом гранка сделана по краям резьба, фиксируется гайками. И в ней прорезано, просверлено отверстие, через которое крепится шпилька и зафиксирована гайками. Эта шпилька уходит насквозь этого швера и крепится Секунду. вот <coughs> к этому наклонному шверу, который у вас здесь стоит. Он приварен, вот полка приварена снизу, он приварен здесь и приварен сверху. В этой тоже сделано э, два уха. Так же самая гранка с резьбой, только здесь уже нарезана резьба, чтобы когда проворачиваешь этот вороток, по резьбе шпилька тянет уже как бы вот этот швей. Поэтому получается наклон. Вперед-назад. Вроде все понятно, рассказал. Если бы еще какие-то вопросы, вот, тогда задавай. Постараюсь ответить тебе. Еще раз покажу механизм, как, как лучше было видно. Вот это вид снизу, вот потом вид сверху. Ну, в принципе, ничего сложного нету, все можно сделать в домашних условиях. Так, второй вопрос был по этому приспособлению, которое делать решетки. Ну, это я сниму ролик отдельно, когда буду делать решетку, тогда будет более понятно. Лучше разу чем сто раз услышать. Ну, наразі дякую за увагу. Всім всього найкращого. Натхнення в роботі. Слава Україні!